субботу в Самарской области пасмурно, дождь, днем 9-11 тепла, ночью плюс 5, плюс 7 градусов, северо-западный ветер 2-4 метра в секунду. Сызрани облачный, дождь, днем плюс 12, в темное время суток плюс 7, северо-западный 3 метра в секунду. В Тольятти пасмурно с прояснениями, дождь, днем плюс 10, ночью 6 с плюсом, северо-западный 3 метра в секунду. В Самаре пасмурно, пройдет сильный дождь, днем плюс 9, ночью плюс 5, северо-западный 2 метра в секунду, атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 91%, в геомагнитном поле небольшие возмущения. We'll be right back.